Друзья, всем привет! Сегодня, какое сегодня? 7? 7 января. Суббота. Погода хуже, где-то на нулю. Мы немного поработали на дворе. И вот сейчас поработаем в мастерской. Все, кто занимается деревом, все желали иметь фрезерный станок, хороший фрезерный станок по дереву. Ну, бытовые вот эти маленькие, у меня было 2 штуки. Поработал немного, и пыль набивается в кнопку. Короче, вышли со строя оба. Но фрезер надо. Он хоть это, надо. Поэтому мы пришли к очень простому решению. Купили на металлоломе стиральную машину, там обороты порядка 16 тысяч оборотов на двигателе. Мощный, очень мощный двигатель. И установили его вот сюда на стационар. На эту платформу. Оператор вот сюда снизу покажи. Вот мы ее сюда вцепили. Каждый по-своему. Вывели сюда пульт управления, чтобы он включался, все как положено. Работает отлично. Я говорю, все, кто занимается деревом, те все желают. Правда, но не то, что неудобство, все на стационаре. Надо деталь тут обрабатывать. Тут вручную можно где-то и чуть дальше. Но, тем не менее, большое, хорошее дело. Вот у нас есть это целый комплекс, тут станок комплекс. Про вертикальный мы чуть попозже, потому что у нас лопнула пила, и мы бы показали, как он работает. Он работает чуть позже. А сегодня мы продемонстрируем, как работает наш фрезерный станок. У нас вот есть хорошая заготовка была, такие плашек я напилил. Это, я не знаю, что за дерево, оно слоеное как-то, вот, видите, идут слои как-то иначе. И здесь тоже, вот оно тоже. Это я планирую трехэтажную сделать, такую хлебничку. Она будет так стоять, это все будет выбираться. Но это пока потом. Для начала мы пока продемонстрируем, вот как работает. Одну сторону мы уже прошли фрезой, дальше надо будет зачистить. Тогда сейчас вот тут осталось немного. Мы сначала ставил сюда подшипничек, чтобы под подшипник. Но надо насверлить много отверстий, перекручивать. Это, конечно, немного неудобно. Поэтому мы поставили вот длинный угольник. Вот оно у нас. Тут даже еще эта сторона хорошо сидит. А это немного есть люфт. Ну ничего. Мы упираем. Берем где-то 20 сантиметра. Ставим зазор. Поджимаем. Включаем нашу
Вот у нас получилась вот такая заготовка. Дальше это все будет шлифоваться. Сейчас нарежем по кругу узор. Хотим еще одно дело сделать. Скажу такую вещь, что получилось, купили вот эту стиральную на металлоломе. 200 рублей обошлась стиральная. Но продали вместе с такими бетонными противовесами, грузами. Это тоже посчитали нам как полезный металл. Но он где-то нам тоже пригодится. Что с этого получится? Сейчас мы еще сделаем, обработаем узор. Обязательно покажем, что с этого вышло. Пока все. Ну вот, друзья, и все. Мы заделали нашу хлебничку или тарелку для хлеба, для конфет, для фруктов, для чего угодно. Пару часов работы. Мы начали после обеда, уже день клониться к закату, уже снежок пошел, температура, у нас здесь тепло, хорошо. Вот что у нас получилось. О. Мы специально не хотели, можно было там где сделать на токарном красиво, круглой. Но мне больше нравится вот такая нестандартная форма. Толщина дондышка нашего получается где-то сантиметр всего. Но я говорю, это дерево, я не помню, как оно называется, мне попало по случаю, очень крепкое, очень крепкое. Сейчас мы вот проверим его на выдержит оно меня или нет. Поставим что-то. Я думаю, что хлеб выдержит. С учетом того, что я вешу 90 килограмм, я думаю, что испытания прошли удачно. Сейчас мы заделаем, поставим клеймо на наше изделие. Тут вот оно раскаляется. О! Чуть-чуть передержал, ну ничего. Вот этот чуть подотрем. Можно поставить и снизу. Чего выбрали такую форму клейма? Это фреза со штапика. Здесь ничего, заделаем, все нормально. Фреза со штапика. Потому что я начинал всю работу со штапика. Делать штапики. Это было, пока я подошел к этой фрезе, к тому, чтобы делать их. Это было, конечно, но вот такая предыстория. Теперь мы вот это все дело скроем вощиной, для того, чтобы оно убрало все пока цей.
Давайте. Вот, смотрите, как меняется цвет, проявляется структура дерева. Ну, мы это прошли 150 или 200 наждачкой. Можно было еще больше и полировать. И... Ну, вы поняли, кто для себя может это делать. И по... Потом можно и лаком скрыть. Ну, учитывая, что это у нас под хлеб, может, мы и не будем скрывать лаком. Может. Ну вот, друзья, вот такая у нас получилась работа сегодня. Бог дал нам возможность прожить этот день, а мы в свою очередь его благодарим за то, что он нас, так сказать, вдохновил. Эта работа будет стоять на столе под хлебчик. Ну, на этой ноте я прощаюсь с вами. Режиссер, оператор, вернее, пусть доснимет. Всем удачи, с Новым годом, с Рождеством!